Всем здорово. В общем-то, так случилось, что наш канал немного отстает за нашей, так сказать, профессиональной деятельностью. И у нас уже давно есть иномарки, вот такие даже, какой-то Renault Trafic называется. Но на канале это еще не показано, на канале у нас еще пятак до сих пор еще не крашеный, двигатель еще не сделан. В общем-то, какой-то странный звук на Renault Trafic появился. Я надеюсь, вы его сейчас слышите. Он, кстати, да, я сейчас сижу на пассажирском сидении. Он очень отчетливо слышен именно с пассажирского сидения. Такой звук, как будто что-то грохочет в двигателе. Похоже на звук форсунки, но специалисты, то есть, не могут сказать точно, форсунка или нет. Но похоже и на шатунный вкладыш, но тоже специалисты не могут точно сказать, что это шатунный вкладыш. В общем, кто знает, просьба отписаться в комментариях. Я сейчас выйду к двигателю, чтобы там было еще послушать. Но отчетливость самая наибольшая вот здесь, вот, то есть пассажирского сидения он очень слышен. И здесь вот он неплохо слышен. И здесь вот он со стороны ремня ГРМ где-то слышен. Болт на шкиве, то есть на нижнем, на шкиве коленвала я пробовал, он затянут, то есть не ослаблен. При снятии по очереди форсунок звук вроде бы становится слабше, но он не пропадает полностью, то есть он остается. Снизу очень отчетливо слышно. В общем, просьба, кто знает или имеет какие-то догадки, что это, отписаться в комментариях, и будет, то есть благодарочка будет. Пока не знаю, что делать, то есть собирались сегодня ехать на море, но не знаю, возможно, придется быстро снять поддон и посмотреть на вкладыши. Потому что считал, что вкладыши шатуны — это проблема этих машин. В общем-то, всем пока, ставьте лайки, дизлайки, подписывайтесь. И самое главное, просьба отписаться, кто имеет представление, что это за звук.